До того, як 16 учасників третьої української фабрики зірок вийдуть на сцену, ми розповімо вам дещо цікаве. Вперше в історії фабрики зірок ви дізнаєтеся, як відкривають таланти, хто приходить на кастинги, і як у натовпі розрізнити майбутню зірку, що потрібно, аби пройти кастинг і потрапити на фабрику, як вразити продюсера і нарешті хто вони цьогорічні фабриканти і як вони опинилися у зірковому будинку. Отже, 13 тисяч людей: шість найбільших міст України, сотні пісень, сльози розчарування та вигуки радості, страшенна спека і неймовірна злива, провокативні запитання і шокуючі відповіді, зламані долі та здійснені мрії. А головне нові зірки, яких відкрив найкращий продюсер усього СНД Костянтин Меладзе. Саме так проходили кастинги третьої української фабрики зірок. Кого тільки не було на кастингах фабрики зірок люди всіх відомих професій продавці, шахтарі, викладачі, водії, аптекарі, дизайнери, менеджери, супермоделі, танцюристи і гумористи. Всі вони шукали щастя на фабриці і прагнули отримати омріяну золоту зірку з рук самого Меладзе. Жоси Він, наш перший довгоочікуваний претендент. В 10 вечера пришел, сынок сейчас стоял дождь, голодный, холодный, бритый. Кирпач Алексей, и... запивай. Когда переехал, не помню. Наверное, был я бухой. Мой дом, мой адрес не дом и не улица. Мой адрес сегодня такой. Www Алексей. www.ru, перший не завжди ліпший, але попереду ще 13 тисяч. Вирішувати долю конкурсантів третьої фабрики зірок будуть найвпливовіші люди українського шоу-бізнесу. Генеральний директор нового каналу Ірина Лисенко. Директор Русского Радіо Україна Сергій Кузін. Генеральний продюсер телеканалу М1 Валентин Коваль, телевізійний продюсер фабрики зірок 2 і 3» Олексій Гончаренко, режисер-постановник фабрики Зірок 2 і 3 Олена Куляденко. заслужені викладачі вокалу Тетяна Піскарьова та Наталя Єфименко і голова журі, продюсер 3 української фабрики зірок Костянтин Меладзе. Приехала я во Львов на кастинг, потому что в Киеве из-за моего роста э, мне не дали прорваться. Я прыгала, прыгала, меня затоптали большие дяди. Знаешь, я смогу забыть про все и вновь начать дышать. Знаешь, я смогу простить Пишу песни, я, я тащусь сюда на сцене, не знаю, становлюсь другим человеком. Я, я вся там. Боль, вины и слез, ты знаешь, я смогла отпустить тебя. Про то, что с оптимисткой та життєлюбкою Юлой мы встретимся еще раз, не было ни найменшого сумніву. А -а -а! в финале! Когда передо мной девочки пели, очень сильные вокалистки. Я так за них болела, мне хотелось за них хлопать. Но сама так разнервничалась, вообще просто, когда вышла на, ну, на сцену. сероватка Юля. Голодная. Мы ж, э, с утра приехали, там, не кушая ничего, переживания. <связывания> у меня Опять. желудок потянулся, думаю, боже, как, как спеть. <связывания> я именно переживала, когда заходила на сцену. Когда взяла микрофон и увидела лица добрые, <связывания> как ни странно. Все, э, себя спокойно чувствовала, но в период, когда был прогрыж, я опять начинала нервничать. Потому что я думаю, Ё что делать, как себя вести. Она пластичная такая, она помнишь, такая очень. Да-да-да, да, да, она еще говорила, что она экстремалка, да, которая да, с парашютом да, да. прыгает. Игрин и говорил, да. лавин такая, знаете? Атмосфер. Третий тур проходишь или нет? Очень <головный директор> крутая, Екстремалка та фанатка спортивного стилю Юля в цей момент отримала адреналіну більше, ніж під час останнього стрибку з банджо. Так, у мене кріх. Знаю главную претензию, которая может тебе помешать. Ты на первый и на второй тур пришла с одинаковым вокалом, репертуаром, в одинаковой одежде. Все, Ты артистка. Давай сделаем так, чтобы они тебя как минимум не узнали. Держишь на степи, и не отпуская взглядом по маме. Следы, от меня сбегая, словно дверь, Юлия, я вам хочу вам должное вашей креативности. Но ну, вот честно, в последнем номере на третьем туре, когда вышли ваши друзья, даже не профессионалы, но они создали отличный номер. И вам удалось их всех собрать, организовать. Завела, Стоп, стоп, стоп! шути, а ты игру останови. Стоп, стоп, стоп. В туре особенно понравилось ваше струнье, когда вы пили регги такой, такой. Ну реально здорово, ну профессионально все. Ну замечательно. Шестана Юлия участница фабрики Зирок. Вы про проходите про це дивіться далі, а пока тыся молодых дизайнер, який хоче співати. Привет, я Константин. Я пришел на фабрику звезд, чтобы победить, попасть на кассу. У мне много талантов. Учись на модельера, конструктора одежды, парикмахер, стилист, визажист. Пишу стихи. Демоны, стервы, крылья починели. Я вирвав своє сердце. Но а кому же я? Я сам изобрел себе свой стиль, который называется «Dandy English Style». Это парень, который, он парень, но в то же время он немножко женственный. Он э, эротичен, как мне когда-то сказали, ходящий сад. Остался только один выход сойти с ума. Остановилось время, мне не легче. Достался выход, сойти с ума, сошел с ума, И не знаю, что теперь делать после встречи. Это сука любовь, это сука любовь, это сука любовь, убила во мне меня. На жаль, Меладзе не оценив неприхованный наскрезный эротизм Кости.